e Город Пей, Пери. Дорогие друзья, вот сейчас мы смотрим друг на друга и, наверное, даже не верим, что прошло 35 лет после того, как мы вышли из этого -за забора, через который он был всегда дырявым для нас. Мы ходили сюда ну, разными тропами, сейчас ни одной не осталось. Нам пытались это перегораживать, да? Один прудок забавят, мы вываливали пролет из забора. Нам пролезли мы два вываливали. Ну и нормальное привлечение ресторана голоса было для нас. Второй день никогда здесь не было. Здесь была лебеда. Поэтому с, с голоса выходили и всегда в тень. Пали, да? Что Сейчас кто-то в городе Герой Перми живет, кто-то в городе герой Обске. Вот прибалтики в родной. Сегодня вот с удивлением ночью, в ночью узнали, оказывается, даже есть поезд прямой Минск. Ну, и вот. Вот. вот, такой вот. Друзья, очень рад вас видеть, вот честное слово. Третий год мы, я езжу, или мы с женой ездим на встречу сюда, но ну, не попадался почему-то. И с таким удовольствием те шесть часов, которые мы, мы проводим здесь, потому что мы а потом, в 11 не приезжаем дня, да. в шесть часов вечера у нас уже поезд отправляется. Три месяца хватает воспоминаний, рассматриваний. Полгода готовимся к следующей поездке, и вот этот вот круг, я думаю, будет нескончаемым, пока мы здесь не вытащим определенную нашу тропу. Трабу, пасовцев, выпускников 76-го года Казанского высшего танкового командного краснознаменного училища имени Татарской автономной советской За нас, за нас установлен алгоритм счастья, Свет, а Да и не восточной броневой ударный батальон. Чались а танки, ветер а а поднимал.

Комод, пирогов, конфетки-бородочки, Словно лебеди-сапочки. Ой, как он Слышишь, ли совочка, Гимназистки румяные, От мороза чувствуяные, Грозу сна сбиваю, Произвестный So, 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 А теперь конфетки по радости исполняют груза Яусон на татарском языке. Хорошо что есть. Дорогие друзья, за это давайте потом на бараны, бокалы Я обязательно должен выпить замечательный период, уже красивый Мне кажется, сейчас уже все забыли, что это все было 35 лет тому назад. Мне кажется, это было сейчас и сегодня. И нисколько никто ни с кем не расставался. я куплю себе дом у пруда под его, И тебя приведу в этот собственный дом. Заведу голубей и с тобой, и с любовью мы посадимся сирень под окном сами дубе, И с тобой, и с любовью мы посадимся. сада, чтобы мог я за ручку себе привести. Угадаю с тобой, самому мне не надо. Наши верно и счастье

Но мужик-барабанщик, что кидает обовел, жары, обовел. Да, никакой,